Делаем черную редьку с медом. Очень хорошо помогает от кашля. Вот сначала отрезаем верх редьки. Вот, затем вырезаем ямочку в этой редьке. Углубление обычное, чтобы туда разместить мед. Оп. Вылетело. Берем мед. Берем мед, ага. И закладываем его в ямочку. Да. Закрываем крышечкой. Так. И оставляем настаиваться, пока мед. Сколько времени примерно настаивается? Ну, заглядываем потихонечку. Ага. Это будет часика 3, не меньше. Ага. Потом откроем, посмотрим. Если все стало жиденькое, то есть редька отдала свой сок, смешалась с медом, и можно давать ребенку, да и взрослому тоже, любому человеку, кто кашляет. Со временем редечка у нас станет худенькой, будет морщинистой, так как весь сок будет отдавать в мед. И мы все время будем, пока эта возможность есть, отдавать сок, все время будем этим пользоваться. Несколько дней, на несколько дней. Почти на весь курс лечения хватит вот такой вот редьки. А сколько ложек давать за раз чайных? Чайных ложечек можно давать 2 ребенку, За раз. взрослому прям столовую ложку. При кашле прям можно там не больше столовой будет. Вы видели, что я заложила туда 2 чайных ложечки и накрыла. И Всё. сколько раз в день давать? Можно раза 4 в день давать, можно. То есть не Вот. вредно? Не вредно. Вреда она никакого не принесет. Вот. Она тепленькая, потому что стоит в комнатной температуре. И дети, как правило, сладенькая, как правило, хорошо ее принимают, этот сок, и быстро поправляются. Ну и заодно, конечно, делайте компрессы с медиком на грудную клетку, на спинку, вот, без редьки, просто медовые компрессы. И ребенок будет очень быстро избавляться от кашля. Будет происходить разжижение и откашливание. Ну, отлично. Доброго вам здоровья всем. Всего доброго.